Твое тело стареет на 10 лет быстрее, чем показывает паспорт. И ты сам помогаешь ему в этом каждое утро, даже не догадываясь. Ты можешь двигаться так, будто кто-то тихо снял с твоих плеч 2 десятилетия. Без скальпеля, без таблеток, от которых печень устает больше, чем суставы. Без изнурительных часов в зале, куда ты все равно уже давно не ходишь. Всего 6 минут в день и одно знание, которое мужчинам после 60 почему-то никто не передает. Ни врач в поликлинике, ни сын, который сам живет на обезболивающих, ни телевизор, где тебе снова продают очередную мазь с запахом ментола. Представь свое обычное утро. Ты открываешь глаза, и первое, что ты слышишь, — это не будильник. Это твой собственный скелет. Колени трещат, будто под ногами кто-то ломает сухие ветки. Бедра не сразу вспоминают, зачем они вообще прикреплены к телу. Спина делает вид, что она сегодня не твоя. Ты поворачиваешься на бок, и поясница отвечает тебе тихим глухим щелчком, от которого ты замираешь на секунду и ждешь, пройдет или нет. Подняться с кровати — это уже маленькая операция. Дойти до ванны — это короткий поход. Потянуться к верхней полке за кружкой — это внутренние переговоры с плечом, которые требуют, чтобы ты уступил ему и взял кружку пониже. Еще нет 9 утра, а ты уже вымотан. Ни делами, ни работой, ни детьми. Ты вымотан борьбой со своим собственным телом. Ты потратил больше сил на то, чтобы просто встать, умыться и спуститься на кухню, чем раньше тратил на целый рабочий день. И тебе сказали, что это нормально, что это возраст, что все мужики после 60 так живут, и надо смириться, пить глюкозамин, беречь суставы и поменьше двигаться. Запомни эту фразу. Поменьше двигаться. Именно она и убивает тебя медленнее всего, но вернее всего. Потому что то, что ты называешь старостью, на самом деле не старость, это сбой. Тихий, накопительный, незаметный сбой в одной конкретной ткани твоего тела, который медицина десятилетиями списывала на возраст, потому что так проще и дешевле. Этот сбой исправляется. Он исправляется не годами, не курсами уколов, не поездкой на воды. Он исправляется движением, которое занимает меньше времени, чем ты тратишь утром на чайник. И именно поэтому о нем почти никто не говорит. Потому что на этом движении невозможно заработать. Я покажу тебе последовательность, которую на Востоке называли 6 ключей пробуждения. 6 точек на теле, 6 простых вращений, 6 минут в день. И первые настоящие сдвиги ты почувствуешь уже к исходу 3-х суток. Не через полгода, не через год. Через 3 суток ты встанешь с кровати и впервые за много лет не услышишь хруста. Друзья, подпишитесь на канал и поставьте лайк под этим видео. Это очень поможет другим мужчинам узнать то, что от них так долго скрывали. Но прежде чем я покажу тебе сами ключи, ты должен понять одну вещь. Иначе ты снова все забудешь уже через неделю, как забывал до этого десятки советов из интернета. Ты должен понять, почему все, что тебе говорили врачи про твои колени, твои бедра и твою спину, скорее всего, было неправдой. Теперь главный удар, после которого ты уже не сможешь смотреть на свои болячки прежними глазами. Диагнозы, которые тебе ставили всю жизнь, в большинстве случаев ложные. И это не потому, что врачи плохие люди или хотят тебе зла. Большинство из них искренне старается. Они учились, они работают, они устают. Дело не в людях. Дело в самой системе, которая десятилетиями смотрит на стареющее тело сквозь одну и ту же старую линзу и не хочет ее менять. Послушай, как это обычно звучит. Болят колени. Тебе говорят изношен хрящ. Тугие бедра. Тебе говорят артроз, возрастные изменения. Тяжелое утро, скованность, хруст. Тебе говорят, ну что вы хотите, вам уже не 20. Каждая из этих фраз работает как аккуратный приговор. Она указывает пальцем на то, что починить по-настоящему нельзя. На хрящ, который стирается. На кость, которая деформируется. На возраст, который не повернуть вспять. И ты выходишь из кабинета с ощущением, что все, поезд ушел, остались только мази и терпение. Это очень удобная картина мира. Удобная для кого угодно, только не для тебя.
Удобная для тех, кто потом продаст тебе протезы, капельницы, курсы, чудо-пояса из шерсти неизвестного животного и обезболивающие, которые сажают желудок быстрее, чем помогают коленям. Удобная для тех, кто хочет, чтобы пожилой мужчина тихо сидел дома, принимал свои таблетки и не задавал лишних вопросов. Неудобная только для одного человека во всей этой истории — для тебя. Потому что настоящий виновник твоего утреннего хруста вообще не тот, на кого тебе показывают пальцем. Хрящ тут почти ни при чем. Кость тут почти ни при чем. Возраст сам по себе тоже почти ни при чем. Настоящий виновник прячется в другом слое твоего тела. В ткани, о которой обычный человек за всю жизнь не слышит ни одного слова. В ткани, которая оплетает каждую твою мышцу, каждый твой сустав, каждую твою кость, как тонкая живая паутина. И именно с ней происходит то, что ты привык называть старостью. Когда с этой тканью все в порядке, ты двигаешься легко, встаешь без усилия, поворачиваешься без щелчков. Когда она выходит из строя, все твое тело становится жестким снаружи, хотя внутри с ним еще можно жить и жить. И самое важное, в отличие от хряща, эта ткань умеет восстанавливаться, умеет возвращаться к жизни, умеет снова становиться молодой. Причем гораздо быстрее, чем ты можешь представить. И уже в следующей части я покажу тебе, что это за ткань, как именно она засыхает у тебя внутри и почему древние монахи знали о ней больше, чем современная поликлиника. После этого ты посмотришь на свое тело совершенно другими глазами. Внутри твоего тела прямо сейчас идет засуха. И именно она убивает твои суставы, а не возраст, не хрящ и не погода за окном. Эту ткань называют фасция. Запомни это слово, потому что о нем тебе не расскажут ни в одной поликлинике, пока ты сам туда не принесешь это название. Фасция — это тонкая прозрачная паутина, которая оплетает внутри тебя все подряд. Каждую мышцу, каждый сустав, каждую косточку, каждый нерв, каждый внутренний орган. Представь, что тебя раздели до самого мяса, а потом сверху натянули тончайшую живую сетку, которая держит тебя в форме, как чулок держит форму ноги. Вот это и есть фасция. Когда ты молодой, эта сетка ведет себя как напитанная влагой губка. Она упругая, она скользкая, она пружинит. Ты прыгаешь, приседаешь, падаешь, встаешь, а она гасит удар во все стороны сразу. Именно поэтому дети падают 10 раз за день и встают, будто ничего не было. У них фасция работает как надо. У тебя сейчас она работает уже не так. Потому что с годами эта живая губка начинает тихо пересыхать. Не за один день, не за месяц. Она теряет влагу по капле, по грамму, по проценту в год. Исследователи давно подсчитали. После 25 лет фасция теряет примерно 1% своей влаги каждый год. Звучит как мелочь, но ты посчитай сам. К 40 годам минус 15%, к 50 — минус 25%, к 60 уже больше трети всей влаги в этой сетке попросту исчезла. Треть. Представь дом, из которого вынесли треть мебели. Представь реку, в которой высушили треть русла. Вот что сейчас происходит у тебя под кожей. И что делает пересохшая губка? Она твердеет. Она становится похожа на старое стекло. Она сжимает сустав снаружи, как слишком тугая перчатка сжимает палец. Хрящ внутри сустава еще может быть в полном порядке, кость еще крепкая, а движение уже болит. И ты думаешь, что это износ, а это засуха. Тихая, медленная засуха внутри твоего собственного тела, о которой тебе никто не сказал. Теперь самое интересное. Эту засуху можно остановить, и ее можно повернуть вспять. Не кремами, не уколами, не литрами воды, которую ты пьешь из стакана. Вода сама собой в фасцию не возвращается. Ее нужно туда загнать. Загнать особым способом, о котором и знали древние учителя. И я сейчас покажу тебе, почему обычные методы, к которым ты, возможно, уже прикладывался, здесь вообще не работают. А теперь слушай внимательно, потому что в этом месте ты, скорее всего, поймешь, почему все, что ты уже пробовал до этого, у тебя не сработало.
Крупные медицинские школы на Западе тихо подтвердили то, о чем на Востоке говорили веками. Подвижность суставов предсказывает настоящий возраст тела точнее, чем цифра в твоем паспорте. Понимаешь, что это значит? Можно жить на 8-м десятке и двигаться как в 40, а можно в 50 уже ходить походкой глубокого старика. Паспорт ни при чем. Все решает то, в каком состоянии твоя внутренняя сетка. А теперь разберем все, что ты, вероятно, пробовал до этого. И ты увидишь, почему оно не сдвинуло твои суставы ни на шаг. Первое. Обычная растяжка. Ты наклонялся, тянул ногу к голове, тянул руки за спину. Казалось, полезное дело, но растяжка тянет ткань в одну сторону. Она натягивает фасцию, как струну, а струну, даже очень сильно натянутую, напоить влагой нельзя. Ты просто удлиняешь сухую веревку, и через час она снова становится такой же, как была. Второе. Силовые упражнения. Гантели, тренажеры, отжимания, штанга, если ты когда-то увлекался. Это прекрасно для мышц. Но на пересохшую фасцию ты сверху добавляешь нагрузку. Представь, что сухую глину ты начинаешь сжимать. Она не становится живой. Она трескается. Поэтому у многих мужчин, которые всю жизнь работали руками или ходили в зал, суставы первыми издаются. Они не жалели тела, а тело не получало воды внутрь сетки. Третье. Обычная зарядка из телевизора. Махи руками, наклоны, приседания под бодрую музыку. Движение хорошее, но простое, прямое, плоское. Оно не создает того самого вращательного давления, которое нужно, чтобы вода вернулась в клетки сетки. Ты вспотел, ты подвигался, ты молодец, но фасция внутри не напилась. Запомни одну простую мысль, и дальше все встанет на свои места. Движение возвращает молодость, покой ускоряет разрушение. И только вращение способно вернуть то, что у тебя украла засуха. Не тяга, не нагрузка, не махи. Именно медленное, глубокое, осознанное вращение вокруг оси сустава. И тут самое удивительное. Этот принцип был известен не год, не 10, не 100 лет назад. Его знали люди, у которых не было ни МРТ, ни анализов, ни одного прибора. Они знали это только потому, что веками смотрели на одного и того же человека от его рождения до глубокой старости. И заметили то, что современная наука только сейчас начинает догонять. В следующей части я отведу тебя в их мир и покажу, откуда именно пришли эти 6 ключей и почему именно 6, а не 5 и не 7. Люди, прожившие больше 100 лет, существовали задолго до таблеток, клиник и докторов. И все они делали одно и то же движение по утрам, о котором ты никогда не слышал. Представь на секунду другое время. Никаких больниц, никаких анализов, никаких аптек. Только горы, только тишина. Только человек, который смотрит на другого человека всю его жизнь, от первого крика до последнего вздоха. Именно так работала восточная медицина сотни лет. Не по бумажке, не по учебнику. По живому наблюдению, которое передавалось от учителя к ученику, от отца к сыну из поколения в поколение. Высоко в горах, в древних монастырях жили учителя, которых мы сегодня скромно называем монахами. На самом деле это были очень внимательные наблюдатели за человеческим телом. Они видели то, что никакой прибор бы не увидел. Они замечали, как один мужчина в 70 лет легко поднимается с каменного пола и идет за водой, а другой в 45 уже сутулится и держится за поясницу. Они начали искать, в чем разница. И искали не 1 год, не 10, а веками, передавая записи дальше. И они нашли. Они увидели, что у человека в теле есть несколько особых точек, невоображаемых, невыдуманных, самых настоящих, которые ты можешь потрогать рукой прямо сейчас. Там, где сходятся потоки жидкостей. Там, где первым делом поселяется застой. Там, где тело начинает замерзать изнутри еще до того, как ты заметил первые боли. Они назвали эти точки ключами. Ключей оказалось ровно 6. Не 5, не 7, 6. И каждый открывал свою часть тела. Первый ключ — это стопы. Самая нижняя точка, корень всего.
Второй ключ — это колени. Третий — это бедра. Четвертый — это поясница и весь позвоночник. Пятый — это плечи. И шестой, самый верхний, это основание черепа, там, где шея встречается с головой. Для каждого ключа они придумали свое вращательное движение. Маленькое, простое, медленное, но именно такое, которое заставляло живую сетку внутри тела напиться влагой и снова ожить. Они не делали это ради красивой фигуры. Они не делали это ради рекордов. Они делали это ради одного. Чтобы в 80 лет человек мог сам подняться с пола, сам сходить за водой, сам посмотреть ученику в глаза и сказать что-то важное. И эти 6 ключей работали так хорошо, что другие далекие школы на другом конце Земли, в снежных гималайских долинах, совершенно независимо пришли к точно такой же схеме. 6 точек, 6 вращений, та же последовательность. Это не случайность. Это значит, что тело устроено именно так. То, что ты сейчас услышишь дальше, это не зарядка, это не спорт, это не модная гимнастика из интернета. Это тихий, телесный ритуал, который старше самой письменной медицины. И самое невероятное во всей этой истории только впереди. Потому что совсем недавно наука впервые смогла заглянуть внутрь этого механизма и увидеть своими глазами, что именно происходит в теле, когда ты делаешь эти 6 вращений. И ты сейчас узнаешь, что она там нашла. А нашла она то, от чего у ее же собственных исследователей просто отвисла челюсть. Они не могли поверить, что тело так умеет. Долгие годы ученые считали, что фасция — это просто оболочка, нечто вроде пленки на курице, что-то, что можно спокойно выкинуть и не обращать внимания. Потом они присмотрелись внимательнее и увидели, что эта пленка живая. Потом присмотрелись еще ближе и увидели, что она умеет чувствовать. А в последние годы добрались до главного. Она умеет работать как тончайший электрический прибор внутри тебя. Представь себе обычный пьезоэлемент. Это такая маленькая штучка в зажигалке для газа. Ты на нее нажимаешь, и она выдает искру. Механическое давление превращается в электрический щелчок. Так вот, твоя фасция устроена похожим образом. Только вместо искры она выдает слабую, теплую электрическую волну. Очень слабую, ты ее не чувствуешь. Но твои клетки чувствуют ее отлично. И что происходит дальше? Каждый раз, когда ты делаешь медленное вращение в суставе, живая сетка внутри тебя слегка сжимается и растягивается по кругу. Это микроскопическое давление рождает ту самую электрическую волну. Волна бежит по сетке и доходит до особых клеток, которые на понятном языке можно назвать хранителями влаги. Эти клетки всю жизнь держат внутри себя запас воды, как маленькие фляги. И именно эта электрическая волна дает им команду. Открой флягу, отдай воду обратно, напои ткань. И они отдают. Прямо в ту самую сетку, которая высохла. Сустав не просто начинает лучше крутиться, он становится биохимически моложе. Ткань вокруг него наполняется влагой, возвращает упругость, возвращает скольжение. Исследования в одном из крупных американских университетов показали невероятную вещь. Всего около 6 минут таких медленных вращений в день дали увеличение подвижности суставов почти на треть. И не за полгода, не за сезон, за пару недель. Современные ортопеды повторяют очень простую фразу, за которой стоит вся эта наука. Движение — это смазка. Ни таблетка, ни укол, ни гель из аптеки. Именно движение. Но не любое, а то самое вращение, которое древние учителя нашли на ощупь 1000 лет назад и отдали тебе в 6 простых ключах. А теперь самое важное. Ты готов получить эти ключи. И первый из них начинается не с шеи, не со спины, не с плеч. Он начинается оттуда, откуда растет вообще все твое тело, и где 90% мужчин допускают одну и ту же ошибку прямо с первой секунды. 90% мужчин, которые пытаются начать что-то делать с телом после 60, совершают одну и ту же ошибку в первую же минуту.
И именно из-за нее у них ничего не получается. Они начинают сверху, с шеи, с плеч, с рук, потому что им кажется, что там проще, там виднее, там меньше страшно. А тело устроено снизу вверх. И пока ты не разбудил фундамент, все, что ты делаешь выше, это как красить второй этаж дома, у которого трещит подвал. Поэтому первый ключ начинается оттуда, куда ты обычно вообще не смотришь. С твоих стоп. Встань сейчас ровно. Поставь ноги на ширину плеч. Отпусти челюсть. Не сжимай зубы. Опусти плечи. Это не тренировка. Это не подвиг. Это уход за собой, такой же спокойный, как умывание по утрам. И запомни самое главное правило. Медленность здесь и есть лекарство. Чем медленнее ты двигаешься, тем глубже вода заходит в ткань. Чем ты быстрее, тем меньше она успевает всосаться. Первый ключ называется корневые вращения. Перенеси вес тела на левую ногу. Правую пятку оторви от пола. Оставь кончики пальцев внизу, как будто ты слегка давишь ими в землю. А теперь начни рисовать этой стопой большую, медленную восьмерку. Не маленькие нервные кружки, не рывки. Именно плавную восьмерку, как будто ты обводишь ее ручкой в воздухе. 10 восьмерок в одну сторону, потом 10 в другую, потом меняешь ногу. Примерно по 1 минуте на каждую стопу. Теперь важное. Почему именно стопа? Стопа — это корень твоего тела. Все, что стоит выше, опирается на нее. Если стопа пересохла изнутри, если сетка вокруг нее затвердела, начинается тихая беда. Колено начинает слегка поворачиваться внутрь, потому что ищет, где ему удобнее. Бедро заваливается следом за коленом. Поясница уплощается, чтобы удержать таз ровно. Плечи уезжают вперед, чтобы уравновесить поясницу, и наверху всего этого каскада ты получаешь шею, которая болит каждый вечер. Одна пересохшая стопа запускает цепочку жесткости, которая доходит до самого затылка. Древние учителя называли это корнем дерева жизни. И это не красивые слова, это буквальная анатомия. Напои корень, и все дерево наверху сразу начнет оживать. Ты еще не сделал ничего выше колен, а у тебя уже чуть распрямилась поясница и чуть отпустила плечо. Ты удивишься, насколько быстро это почувствуется. А теперь к следующему ключу, и он уже ближе к тому месту, где у большинства мужчин живет постоянная тихая боль. Колени, которые ты обычно боишься нагружать, на самом деле нужно не беречь, а аккуратно будить. Иначе они продолжат ржаветь, пока ты их жалеешь. Второй ключ называется «врата удара», потому что именно колени принимают на себя каждый твой шаг, всю твою жизнь. Каждый раз, когда ты идешь, встаешь, спускаешься по лестнице, именно колени гасят силу. И именно вокруг них сетка засыхает одной из первых. Встань ровно, поставь стопы вместе. Слегка подсядь, как будто ты собираешься сесть на невидимый низкий стул. Положи ладони на колени, сверху, накрой их мягко, без давления. А теперь начни рисовать коленями большие, медленные круги. Оба колена идут вместе, как одно целое, не по отдельности. Вместе, синхронно. Широкие, спокойные, глубокие круги. 10 в одну сторону, 10 в другую. Примерно 1 минута всего. И слушай, что говорит тело. Скрип, если он будет, это не беда. Это вода входит в пересохшую губку. Первые пару дней может быть легкий щелчок или шелест внутри. Эта сетка расправляется. К 3-му дню этот звук почти всегда уходит сам. Большая часть того, что врачи называют износом колена, на самом деле живет не в хряще, а в сетке вокруг сустава. И она умеет восстанавливаться. Просто никто не говорил тебе, как именно ее разбудить. Теперь 3-й ключ. Он называется «врата мощи». И это самые широкие ворота во всем теле, потому что в бедрах у тебя хранится самый большой запас этой живой сетки во всем организме. Если ты откроешь это место, подвижность подтянется везде. В спине, в коленях, в стопах, даже в плечах. Ставишь стопы на ширину плеч,
Руки кладешь на пояс, спокойно, без напряжения. И начинаешь рисовать тазом максимально широкий круг, какой позволяет тело. Представь, что у тебя на поясе огромный обруч, и ты его крутишь не быстро, а медленно и широко. По 8 кругов в одну сторону, по 8 в другую. Примерно 1 минута. Ты не пытаешься никого впечатлить. Ты не делаешь это на публику. Ты просто пускаешь волну через середину своего тела. И эта волна бежит вверх и вниз одновременно. Вниз она доходит до только что разбуженных коленей и стоп. Вверх она поднимается к пояснице и уже начинает ее готовить. Потому что прямо сейчас, когда ты ощутил легкое тепло внизу живота и расслабление в пояснице, начинается самая важная часть протокола. Та, ради которой все и задумано. Та, где твой позвоночник впервые за много лет может сделать то, чего не делал с самого детства. Твой позвоночник прямо сейчас короче, чем был 10 лет назад. И ты об этом даже не догадывался, пока не померил рост на приеме у врача. Это не выдумка. Это то, что происходит с каждым мужчиной, который перестает двигаться как следует. Диски между позвонками тихо оседают, сжимаются, высыхают, и ты становишься ниже сам себя. 4-й ключ, который ты сейчас получишь, возвращает эту высоту обратно. И называется он «командные врата». Встань спокойно. Можешь встать свободно посреди комнаты, можешь слегка опереться спиной о стену, если так надежнее. Начинаем сверху, с макушки. Подбородок медленно опускаешь к груди. Дальше позвоночник скругляется не весь сразу, а по одному позвонку. Сначала шея, потом верх груди, потом середина, потом низ спины, потом поясница и в самом конце копчик. Представь, что у тебя внутри нитка жемчуга, и каждая бусина по очереди падает вниз. Дошел до низа, и теперь обратная волна. Снизу вверх. Копчик, поясница, середина, верх груди, шея, макушка. 6 полных волн, примерно 1 минута. Это не наклоны, это не растяжка. Это мягкая волна, которая проходит через каждый твой диск. И пока ты ее делаешь, между позвонками создается то самое переменное давление, которое заставляет диски впитывать влагу обратно. Врачи называют это гидравликой позвоночника. Сухой диск — это сжатый диск. Напитанный влагой диск — это молодой диск. Ты буквально возвращаешь себе миллиметры роста, которые тихо потерял за последние годы. Идем дальше. 5-й ключ называется «врата дыхания». Потому что он открывает грудную клетку, и ты впервые за долгое время сможешь сделать по-настоящему полный вдох. Опусти руки свободно вдоль тела. Медленно, очень медленно начинаешь катить плечи назад. Не дергать, не хрустеть, именно катить, как 2 тяжелых круглых камня. Лопатки расходятся в стороны, потом сходятся к позвоночнику. 10 медленных перекатов назад. Потом 10 вперед, около минуты. И 6-й, последний ключ — верхние врата. Это самая хрупкая точка, и тут нужна особая аккуратность. Без рывков, без запрокидывания головы назад, только мягкий полукруг вперед. Подбородок опускаешь к груди, потом медленно ведешь голову через одно плечо, снова к груди и через другое плечо. По 6 полукругов в каждую сторону. Это снимает тот самый замок у основания черепа, из-за которого у тебя к вечеру тяжелеет голова и словно стягивает шею. Древние учителя говорили про это движение так: им сбрасывается груз прожитых лет. Но теперь внимание. Есть одно единственное время суток, в которое весь этот ритуал работает в несколько раз сильнее. Если ты делаешь его не в это окно, ты получишь 20% эффекта. Если в это окно, ты получишь все 100. И большая часть мужчин, которые пробуют подобные практики, ошибаются именно здесь, потому что выбирают самое удобное время, а не самое правильное. Это единственное окно называется «утро сразу после пробуждения», пока твое тело еще теплое под одеялом, и сетка внутри тебя не успела застыть после ночи. Пока ты спал, ты не двигался 8 часов подряд.
Твоя живая сетка за эту ночь слегка затвердела, как остывающая смола. Если ты сразу, как только открыл глаза, встанешь и пройдешь 6 ключей, ты растопишь эту смолу за 6 минут и войдешь в день в другом теле. Если ты ждешь до обеда, тело за это время перестроится вокруг старой жесткости, и ты будешь догонять уже поезд, который уехал. 6 ключей, 6 минут. Ни гантелей, ни ковра, ни спортивной формы, ни тишины в доме. Ты можешь делать это в любой одежде, в любой комнате, даже пока чайник закипает на кухне. Первые настоящие сдвиги приходят невероятно быстро, в пределах 3 дней. Ты просто встанешь утром с кровати и не услышишь хруста. Ты сделаешь первые 3 шага и поймешь, что не хромаешь. Ты возьмешь кружку с верхней полки и заметишь, что плечо не сопротивлялось. К концу первой недели у тебя изменится походка. Не потому, что ты старался, а потому что тело само перестроилось вокруг напоенного влагой позвоночника. К концу 2-й недели ты заметишь, что энергия приходит раньше, чем ты успеваешь сварить кофе. А к концу месяца люди вокруг начнут говорить тебе одну и ту же фразу. «Ты что, похудел? Ты что, выспался? Ты что-то сделал с собой». И ты будешь только улыбаться, потому что они не понимают, что ты не худел и не высыпался. Ты просто снова начал двигаться как живой человек. Многие мужчины, которые прошли эти 6 ключей, рассказывают одну и ту же историю. За месяц они начинают двигаться так, будто с них сняли 10, 15, иногда 20 лет. Потому как они встают со стула, потому как поднимаются по лестнице, потому как разворачиваются в дверях, не держась за косяк, потому как поднимают внука на руки и не морщатся. А теперь самое главное, ради чего мы вообще затеяли этот разговор. Мораль всей этой истории очень простая, но большинство людей до самой смерти так ее и не услышат. То, что тебе всю жизнь называли старостью, на самом деле почти никогда не было старостью. Это был застой. Это была тихая привычка не двигаться. Это было согласие поверить, что твое тело — это уходящий поезд, и вскакивать в него уже поздно. Но тело — это не поезд. Тело — это сад. Если ты каждое утро поливаешь свой сад 6 минут, он будет цвести даже тогда, когда твои ровесники давно забудут, что такое свободное движение. Старость — это не количество прожитых лет. Старость — это количество дней, в которые ты сам разрешил себе не двигаться. И теперь я задам тебе один очень неприятный, но очень честный вопрос. Напиши ответ в комментариях, не отмалчивайся. Сколько лет назад ты в последний раз просыпался утром и вставал с кровати без единого щелчка, без единой боли, легко, как ребенок? 1 год назад? 5 лет назад? 10? 20? А может, ты уже даже не помнишь, когда это было? Напиши прямо цифру, сколько лет ты уже живешь в теле, которое скрипит по утрам, и сколько еще лет ты готов в нем терпеть. И если тебе хоть на минуту стало немного не по себе от этого вопроса, это лучший знак, что ты смотришь это видео не просто так. Поставь лайк под этим роликом, подпишись на канал, чтобы не потерять следующую часть, где я расскажу про одно особое дыхание, которое усиливает работу 6 ключей в несколько раз и которое древние гималайские учителя называли главным ключом к настоящему долголетию тела. Ключи в твоих руках. Поворачивай и начни завтра же, утром.